Вітаю вас у своєму саду. Я Світлана. Мій сад знаходиться під Києвом. І сьогодні я пропоную вам полюбоваться цветением хвойных. Ну, цветением это назвать нельзя. Молодые приросты у хвойных очень сейчас красивые. Я хочу вам показать, как выглядят мои ели, пихты. Те, которые уже показали молодые приросты. Будет интересно, красиво. Мои помощники бегают хвостатые. Такая будет немножко хмурая прогулка по саду среди хвойных, но довольно интересная. Птицы нам будут помогать, птицам погода нипочем. Надо сказать, что эта весна настоящее испытание для наших растений. Ну и, конечно же, для нас, для хозяев сада, потому что нервы попортила погода и продолжает портить очень сильно. Это у меня доцветает дерен Кауза Сатоми. Часто спрашивали, что за дерево попадает в кадр. Оно цветет такими розовыми цветами, но это не цветы, а прилистники. Дерен Кауза Сатоми. Ну, это вдогонку к хвойным. А начать хочу, раз уж я сюда зашла в середину в эту клумбу, вот с этой елочки. Это моя Хупси. Сейчас отойду немножко дальше, чтобы показать вам ее общий план. Елочка покупалась 80 сантиметров, небольшой. И вот это ее 4-й уже начнется сезон. То есть в моем саду она 3 года растет. Первый год остановилась в росте. Я вам рассказывала, что растения высажены с комом. Вадим Петрович там крутит доски на террасу. Немножко шумно будет. С комом растения, которые покупаются первый год, они останавливаются в росте. Не добавляют высоты, ширины. Поэтому не переживайте, если ваши ели или какие-то растения в первый год никак не увеличились. Ну, а потом она начинает расти. Вот так выглядит елочка Хупси. В этом году по молодым приростам я буду ее немножко формировать. Вот такие уже слетают чешуйки с молодых приростов. И появляются голубые вот такие новые будущие побеги. К сожалению, в этом году я хотела увидеть розовые шишки, но не увидела. Не будет шишек. Смотрю, только одни побеги нарастают. Ну, это, конечно, для меня не очень приятное, а для ели это, наверное, хорошо, потому что шишки забирают, конечно же, много энергии у растения, на их вызревание, на семена. А сейчас она, получается, будет увеличиваться просто в объеме. Тут смотрю, чтобы никуда не наступить на растение. Майя, что ты там увидела? Хотела вам сказать, что в прошлом году поделила флоксы маленькими такими куртинками. И они у меня среди бурьянов. Тут я забыла прополоть один раз и не нашла их. Потом замульчировала тут все на картон. И дела с бурьянами стало лучше. И я обнаружила вот мои флоксы этой весной. Я вам покажу там в других местах. Ну, слишком уж разрослись. Смотрите как. Я отвлеклась на флоксы.
Но сильно они заполонили почему-то мой сад в этом году. Понравилось им солнечное место, полив и красота. Про хупси хочу вот еще что сказать вам, что эта елка самая голубая из всех голубых. Жесткие плотные побеги. Эту елочку прямо я советую, кто выбирает елку для ель для своего сада, рассмотрите этот вариант. Можно ее, конечно, купить сразу такую побольше, красивую, большую. Но можно, чтобы сэкономить. Ну, если в горшке покупать, она, конечно, слишком, наверное, будет долго нарастать. Адель, я траву всю уже убирала, не надо мне помогать. Вот. Солнышко у нас выглянуло, хоть немножко потеплее. Очень холодно. Было 5 градусов ближе к утру. Я вставала, смотрела градусник за теплицей, переживала. У нас там помидоры, огурцы. Что еще хотела сказать про хупси? Это, наверное, одна из моих любимых елей в саду. У нее единственное у этого сорта, когда будете покупать, выбирать, смотрите, чтобы был ствол привязан к опоре. Если он немножко кривой, не переживайте. У хупси, ну это на генетическом, наверное, или на каком уровне, я не знаю, но меня предупредили сразу в питомнике и сказали, что эти ели склонны к изгибу и перекосу ствола. Поэтому первые, я в прошлом году только убрала опору. Первые несколько лет эти ели надо, чтобы были у опоры. Красивое сейчас сочетание Кауза сатоми розовый и голубой контраст ели. Вот такого небесно-голубого цвета хупси и есть. Она вырастает метров до 5-6. Ну, тут места ей хватает. Вот так выглядит с этой стороны ель хупси. Ну, а перед ней, сюда ближе, я для контраста посадила маленькую канадскую елочку. Это голубая канадская ель. Ну, видите, если сравнивать с хупси, более зеленоватым таким оттенком, но для канадских елей, ну это Мия наша, конечно же, тут надо ей пройти. Мия, для канадских елей это голубая, это карлик, растет довольно медленно, мне кажется, даже коника быстрее нарастает, обычная коника. Прирост у нее вообще там по 2-3 сантиметра. По 5 сантиметров и нету веточек приростов. Очень такая пушистенькая, красивенькая. Уже 2 года у меня растет. И вот такая она росла и не наросла. А вот на заднем плане, сейчас я ближе подойду с камерой, тоже канадская елочка, подушковидная, карликовая, Ялака Голд. Тут такая композиция довольно удачная, мне кажется. Среди них посажены тут у меня нарциссы, лилии. Вот один чеснок какой-то. Я думала, что это у меня за цветок. Чеснок вырос. Ну, уже пусть растет. Так вот. Елочка канадская, карликовая, подушковидная. Ялака Голд. Смотрите, какая она красивенькая. Пушистенькая, приросты такие же малепусенькие, как у Сандерс Блю. Еще и меньше, наверное. Она будет по ширине больше, чем по высоте. По высоте где-то 80-90 сантиметров, а в ширину метр 20. Ну, я не знаю, когда это, конечно, будет, потому что очень уж медленно она нарастает. Вот такой ракурс, если взять, красиво. Она напоминает
по форме елочку нидиформис. Я вам дальше покажу. У меня нидиформисов очень много по участку. И, кстати, смотрите, у Хупси у меня хоть и был привязан к опоре, если видно, немножко все равно изогнут внизу ствол. Но сейчас она уже ровная. Так, вы отойдите, я еле показываю. Хвосты, помощники. Вот такая Ялака Голд. Ее хорошо будет на какую-то маленькую хвойную клумбу посадить впереди. У нее приросты вот такого кремового, салатового, немножко с белым, когда только начинают приросты. Вот тут видно такие прямо молочного цвета, а потом кремовые, а потом салатовые становятся. А вообще она такая, ну, зелененькая, салатово-зеленая вообще. Красиво своими приростами. Так, сейчас мы тут подойдем куда? Вот эту елочку я хотела вам показать. Растет там в переходе у меня, как теплица идти. Это елочка My Gold. У нее, когда только приросты, они кремового цвета, а потом становятся салатово-лимонные. Вот эта ель канадская My Gold появилась в моем саду случайно, потому что я вообще-то поехала покупать Daisy White, но мне посоветовали взять ее. Еще она была по уценке, довольно дешево. Уценка была из-за того, что с одной стороны, вот с этой, была голая опала хвоя. И видите, только начинает она зарастать с этой стороны. Почему опала хвоя у нее? Потому что было поражено растение паутинным клещом. На елях канадских это самая частая проблема – поражение паутинным клещом. Чаще всего и быстрее всего и раньше всех именно канадские елочки поражаются паутинным клещом. Почему это происходит? Потому что молодые приросты у них очень мягкие, очень, наверное, вкусные и съедобные именно для этих плохих насекомых. Так, помощники мне тут мешают. Я тут начала мульчировать свои черенки гортензий. Вот такие малюсенькие. Посадила их сюда на картон. Хвои, мышка. А они вот тут ложатся и своими попами толстыми портят мне мои клумбы. Ну, наверное, моя улеглась среди гортензий, надеюсь. Так вот, про елочку My Gold. Что еще хотела сказать именно про ель My Gold из интересностей. Растет медленно, медленнее, чем коника обычная. Вырастает 2,5-3 метра. И мне кажется, поделитесь в комментариях, у кого есть Daisy White. Мне кажется, она имеет более салатовый оттенок. У Daisy White идет кремово-белый, наподобие как у Ялака Голд. Вот если бы такая же была по цвету. Видите, какая красивенькая. Если бы по цвету елочка My Gold была такая же, как Ялака Голд, она была бы, наверное, интереснее. Вторая макушка у нее тут появилась. Буду ее корректировать, немножко смотреть. Так, ну что по хвойным. Мириам, туя шаровидная. Тут еще по растениям. Ну, Сандерс Блю прямо как с картинки. Елочка. Маленькая, красивенькая.
Нравится. Нравится, нравится. Так, что у нас тут еще из интересностей? Пирамидалис, аорео, малышка наша, молодые приросты. Вот такие ярко-лимонные. А потом будет салатовая. Ветви виераунио. Вон такого она плана будет. Небо у нас хмурится. Будет дождь. Опять. И вот тут маленькая нидиформис. Я и не заметила, что я сюда еще один кустик посадила. Надо сказать, что нидиформис, у нее, видите, такие лапки очень красивые. Вот такая она яркая, хорошенькая. Когда вырастают, они свисают так красиво. Возле дома там у меня порядка 10 нидиформисов высажено. И я их стала как грибочек, то есть поднимать. Я вам показывала нижний ярус. Тут буду делать, наверное, так же. Растут у меня лилии вокруг, гортензии. Цветет, кстати, древовидный пион. Очень красиво, очень ароматно. И несметное количество пчел именно в этом пионе цветет 2-й год только. И опять же флоксы шиловидные у меня везде. Пионы. Это я свой можжевельник Blue Alps, по-моему, если я не путаю, формируется в виде неваки. Молодые приросты у него тоже такие ярко-салатовые, но надо сказать, он очень колючий. Формирую, изгибаю, видите, на проволоку. Я когда-то видео снимала по началу формировки. 3 года у меня в саду, растет быстрее, чем Мэри. Я хотела Мэри купить, но сказали в питомнике, что покупайте лучше Blue Alps. Быстрее и красивее по форме. Более такой раскидистый. Больше подходит для формировки неваки. Наверное, действительно так и есть. Вот этот еще 2-й надо поправить по форме. Что тут еще из интересностей? Вот Teddy Bear. Ну, приросты у него уже были раньше, и они такие ярко-салатовые. Буду верхушечку ему пристригать, чтобы он не был такой развесистый, раскидистый. Как бы форма нерегулярная, неправильная. Это у меня 2-й Teddy Bear. Еще один растет там ближе к лавочке. Гортензии выходят очень плохо из таких заморозков. Так, вот еще фастигиата робуста тис. Надо сказать, что он у меня каждый год немножко подмерзал. Вот эти вот молодые приросты, вот такие, как-то попадали под заморозки, и он в высоту почти не набирал. Ну, набирал, но внешне незаметно. Это сорт узкоколоновидный такой, ну, оно по нему и видно. В ширину вообще никак не разросся за 3 года. Вот это он у меня уже 3 года в саду. Выглядит вот так приросты. Мягкая хвоя, неприхотливый. Кстати, тисы все, если вы не знали, если ищете для тени какие-то хвойные, лучше всего подходят тисы. Разные сорта рассмотрите, разные формы. Растет довольно большим, но очень медленно. Не знаю, может лет через 20 каким-то большим красивым деревом и вырастет. Как получится. Так, уже 2 собаки мне портят гортензии. Майя и Эва. Так, еще хотела что? Хотела немножко пожаловаться вам, не пожаловаться. Вот эти елочки кейбаб.
Очень много красивых приростов, прямо пышные, набитые, но у меня почему-то верхушка ствола нету прироста. Почему так получается? Как теперь быть? Что ли она в высоту у меня в этом году не нарастет? И вторая. У меня вторая. Пузыреплодник яркий, красивый. А тут яркий лимонный. Помните, я вам показывала, что для контраста я их посадила. И работает. Цвести скоро будет. Потом он будет ярко-салатовый. Это два брата или две сестры из одного куста. Так вот, вторая елочка кейбаб тоже без вершины. Как так получается? Или вершина позже будет когда-то, или замерзла, или что. Вот это, кстати, меньше покупались совершенно одинаковые по размеру. И вот это растет вот такая. Вот та растет намного больше. Тут пион у меня собирается уже скоро цвести. А вот вторая елочка кейбаб. Мне она нравится, не знаю. Это вообще-то идет как сизо-голубая, но голубизны я у нее очень мало вижу. Ну, с голубым оттенком. Приросты салатовые. Так, пошли. Обошли. Нравится эта клумба. У скальных можжевельников молодые приросты как бы очень незаметны. Ну, видно, если присмотреться, разглядеть, видите, салатовые такие верхушечки у побегов. Вот что я хотела сказать и заострить ваше внимание. Сейчас такая погода непредсказуемая, и хвойные растения могут по каким-то причинам, ну, или заболеть, или клещ их поразит. Так вот, как определить на таких растениях, у которых приросты, ну, вообще вот непонятно. Здорово оно, нездорово. Растение вам покажет только через пару месяцев, что ему совсем прямо плохо. Так вот, как определить, что какие-то проблемы у растения возникли? Рассмотрите, пройдите по саду. Должны быть уже на всех хвойных молодые приросты. На всех. Если их нету или есть очень маленькие, вот я вам даже покажу на обычных можжевельниках. Это какой-то Old Gold, по-моему, да. Он не колючий, хороший. Видите, лимонный, красивый молодой прирост. Если он у вас вот такого цвета, как в центре, просто зеленый, без новых приростов, значит, растение угнетается. Почему и чем, выясняйте срочно. Чем угнетено растение. Так, еще хотела вам показать, пока не ушла отсюда, елочку белобок свою малюсенькую. Это, кстати, тоже Мириам. Шаровидные, хорошие туи. И видите, они насколько ярче, красивее стали. А зимой они немного меняют оттенок. Так, наверное, червяка какого-то там нашла. Катается. Джек Рассел, они всегда по добыче, по своей катаются. Так, не будем смотреть, кого они там нашли мне. Вот, елочка белобок. Чем же она интересна и хороша, эта елочка? Конечно, своими молодыми приростами сливочно-белого, кремового, такого цвета топленого молока приростом. Я ее покупала 15 сантиметров. Сейчас она где-то у меня
20, наверное. Ну, в общем, в прошлом году приросты малюсенькие были, и я, переживала, как она там и зиму переживет, и укоренится. Она, кстати, привитая. Видите, прививка. На что прививка, не знаю. Но довольно она себя уверенно и хорошо чувствует. Эва, сейчас я показываю не тебя. Так, эти приросты, надеюсь, в этом году будут подлиннее, похорошее. Вообще у нее цвет хвои вот такой голубой, хорошенький. Но, как обычная елочка, это ель все-таки красиво именно вот в такое весеннее время, когда молодые красивые приросты. Растут они метра 2-2,5, может быть 3, у кого есть эти елочки большого размера. Напишите в комментариях, как они у вас себя в саду чувствуют, потому что я смотрела видео, что они в первый год явно вершины не дают, более плоский конус, сильно широкий. Поэтому я ей вершину назначила, вывела вот этот побег к опоре, закрепила там его, видите, и вывожу самостоятельно. Мне как бы широкий конус тут не очень нужен. Вы можете видеть по размеру с пионами, какая по размеру моя елочка пилобок. Ну, совсем, конечно, малюсенькая, но хорошенькая. Такая девочка. Идемте сейчас покажу вам ели инверса и акракона. Я вообще-то думала, что и инверса, и акракона, я в прошлом году даже видео делала, имеют малиновые они шишки. Видео так и называется: малиновые шишки у ели акракона инверса. Так вот, шишки, думала, будут год через год. И вам об этом рассказывала. Пока с елей инверса все у меня подтверждается. В этом году шишек нет. Висят большие красивые шишки прошлогодние. Вот такие молодые приросты. Довольно поздновато. Видите, только-только начались. Хоть бы у нас заморозков больше не было. Потому что будет печально, конечно. Сейчас они очень подвержены таким холодным температурам. Шишек нету. Но у елочки акракона, вон она дальше, сейчас мы к ней перейдем, есть у нее второй год подряд шишки появились, а у инверсы нету. Только вот я вижу пыльники. Вот они, пыльники из себя представляют. То есть, когда по ним так пальчиком ударишь, пыльца разлетается, а шишек нету. У нее красивые изогнутые ветви, спускаются к земле. Так они все ниже и ниже. Вот эта ветка, видите, вниз сильнее наклоняется. Это та ветка, которая поломалась. Место перелома я уже и не найду. Там я вам рассказывала. Ели очень легко срастаются. Вот такая она красотка прямо. Покажу вам инверсу немножко с такого ракурса. Прямо такая, как открытка. Получается праздничная. Собаки службу у нас несут. Проезжает машина и близко. Вот в чем, кстати, хорошо, у нас дом там далеко. И нам, когда мы в доме, совсем не слышно, когда кто-то проезжает, едет тихо очень. Так, это пельц блю, кипарисовик. И у него в ногах, сейчас вам покажу, смотрите, какого размера разросся флокс шеловидный. Это я как раз к тому, что в прошлом году его видно и слышно не было. А в этом
И возле Спартана тоже. Посадила Света маленькую куртинку флокса, рассаживала там его. И вот так он зарос. Хотела показать тоже молодые приросты. У него практически не видны. Такие немного более салатовые края веточек, побегов. Вот эти ветки надо пристричь. Видите, выбиваются, форму не держат. Нижние пристрижены вот были. И он по форме хороший, а верхние нарастают. Надо сейчас пойти взять ножницы или секатор, обрезать. Ну и с этого ракурса инверса. У нее стелятся ветви, видите? Стелятся по земле. Ну и кто меня уж шишками в этом году порадует, так это пихта. Смотрите, шишки у нее. Это пихта корейская. У всех пихт, я рассказывала, шишки смотрят вверх. У всех елей, сейчас вам поверну, у всех елей шишки смотрят вниз. Сейчас подойдем к акраконе. Вначале они наверх подняты, шишки, а потом опускаются. У елей шишки вниз. Так что вы, когда в питомнике будете выбирать, вы хотя бы по шишкам различите, ель это или пихта. И еще есть другие признаки. Я делала, кстати, есть видео, чем отличается ель от пихты. Вот эти шишки будут все больше, больше, больше. Потом они станут коричневыми. И так наверх и будут. А потом на следующий год осыпятся. Красивая очень елочка сейчас, вилсцверг. Но она немножко раньше приросты показала. И они уже, видите, какого довольно большого, я бы сказала, размера. Хотя это карликовая елочка. Вот моя рука. И вот ее приросты. Довольно большие, сантиметров, наверное, по 8. Хотя это елочка-карлик. Хорошенькая. Ее можно первый или второй план. На первом у меня высажены ауреа нано. А это ауреа пирамидалис. Помните, рассказывала вам разницу. Будем наблюдать за ними. А это вторым планом вот как раз высажена вилсцверг. Сейчас я немножко издали покажу вам ее. За эту елочку могу сказать, смотрите, интересная какая у нее особенность. Со стороны солнечной, где солнце гуляет, приросты вот такого размера. А с северной стороны вот такие маленькие. Вот такая она была и с этой стороны, но наросла больше. Вот вам и особенности приростов. Как две разные ели. Так, медленно-медленно мы продвигаемся к нашей акраконе, красавице, которая в этом году ну просто меня порадовала и удивила. Во-первых, у нее определилась вторая вершина. Первая была срезана, потому что засохла и на бок как-то пошла. Ей нужна была, ну, какая-то вертикаль, чтобы это был не какой-то шар еловый или какая-то кочка, а все-таки я хотела ель. И она мне выдала, сама повернула, я другую ей определяла, сама повернула мне, вот это будет у нее макушка. А чем же она меня удивила и порадовала? Ну, во-первых, у нее уже такие красивые, смотрите, приросты. А еще у нее опять шишки. Опять на одном дереве. И видите, вначале они смотрят вверх. Эти шишки. Такие, как свечки прямо. Шишек меньше, чем в прошлом году. А вот шишки. Хорошо, я не оборвала. Я думала, она в этом году будет без шишек. И решила оставить прошлогодние. Вот такие. Так они на ней есть. А тут, получается, смотрите, и старые, и новые. Но мало, конечно. На верхушке
Вон шишки на верхушке. И мне кажется, в этом году приросты более длинные у нее. Вот такие. Красивая елочка Акаракона. Но если будете высаживать в свой сад, места ей оставляйте больше. Сейчас зайду на газон сюда. Вот так покажу. Смотрите, видите, она какая по форме. У нее нерегулярная крона. Очень она такая разлапистая, широкая. Снизу я посоветовал мне кто-то в прошлом году брать пару веток, которые прямо ну совсем по земле там стелились. И я считаю правильно. На заднем плане магнолии в себя приходят, никак не придут от морозов, от тех некрасивые такие. Ну, а хвойные сейчас хороши. Ель Акаракона. Вот так выглядит сейчас. Сейчас идемте, покажу вам нидиформисы и пихты еще. Так, Света 2 дня назад быстро, пока нет дождей, косила газон и не заметила, что у меня перекосились ножи. И теперь он у меня вот такой, как черная дыра какая-то. Такие круги вот это по полям показывают. Вот это у меня теперь такой газон. Так, идем мы к пихте. По пути покажу вам Стив Випер. Просто шикарно. Шикарные молодые приросты. И такая как завеса прямо. Поэкспериментируйте, обязательно себе сделайте. Или еще одну посадите, если у вас штамбовая есть. Вот таким красивым деревом ее сделайте. Очень красиво. Так, забуду, не вернусь. Глаука глобоза. Смотрите, елочка. У нее уже приросты пошли. Я думала, еще нету, не показывать вам. Уже стали чешуйки слетать. Видите? Это такая подушка видная, голубая. Относительно голубая она. Хупси, конечно, голубее. Но глаука глобоза просто хороша. В прошлом году тоже ей не очень повезло, потому что когда были приросты, она пострадали приросты, замерзли, и частично в глубине кустика были новые ветки, а так наверх она вообще не пошла. Если вы не хотите ее елочкой конусовидной, верхушку можно формировать, убирать побеги, которые смотрят строго вверх. Так, это у меня маленькие Мириам. Тюльпаны уберутся, и заиграет эта клумба гортензиями и шаровидными туями. Тоже хорошая получилась игра цвета и фактур, и формы, и кроны. И на фоне моих стриженных форм такая задумка сработала. Так, осторожно перемещаемся на эту сторону и смотрим глауку глобозу. Вот так. Приросты у нее довольно толстенькие, хорошенькие, если все пойдет более-менее хорошо по погоде. Она распушиться должна. А вот я смотрю побег, видите, вот этот, он строго вверх как бы. И вот этот, то есть у нее много макушечность. Но я, наверное, пока ничего с ней делать не буду. Оставлю такую, как есть. Красивая елочка. Голубые. Но такие с синевой, немного темнее. Подушка видная она. Ну, я вам про нее рассказывала уже не раз. Медленно со стороны вот этой сосны, которой уже надо
прищипывать. Или я в этом году прямо, может быть, кусторезом по форме пройду. Мы приближаемся к моей пихте, которую мы выбрали в качестве новогоднего дерева. 3 года украшали ее гирляндами. А сейчас она высокая. Я решила ее не останавливать в росте. Она от забора растет довольно далеко, почти 6 метров. Можно такой высоты дерева оставлять. Это пихта одноцветная, калифорнийская. У нее очень длинные иголки, как у сосны даже, можно сказать. Смотрите, какой длины. Вот моя рука там в глубине, и вот какие иглы. Не колючая, но и все пихты они не колючие. Если рукой край иголочек потрогать, не колючие. В прошлом году, опять же, она как-то, когда у нее молодые приросты были, попала в самые заморозки. И просто они позасыхали, поотсыхали. И во второй половине лета маленькие зеленые приросты кое-где второй раз были. Но основная, конечно, масса их замерзла, и она в объеме вообще не увеличилась. Эта пихта довольно плотная. У нас она была однобокая такая, когда мы купили, покупали с комом. Метр высота. Первый год не росла. Я разочаровалась, что мы ее в качестве новогоднего дерева посадили. А сейчас смотрю, как же она хороша. Так, мы сюда на клумбу немножко сошли, чтобы показать вам ее. Хороша, зелена, пушиста и красиво. Тут на ее фоне розы мне заплетут, наверное. У меня тут древовидный пион зацвел. Очень уж они ароматные, древовидные пионы. Вот так выглядит. А вот несколько побегов у нее все-таки примерзло. Вот, примерзло. Это не болезнь. Это те, которые первые, наверное, те и замерзли. Пушистая, красивая. У нее, у этой пихты, знаете, что интересно? Она растет больше в высоту, чем в ширину. Кому, если надо, такой эффект. Пихта калифорнийская, одноцветная. Так, что у нас тут? Карагана окера зацветает. Хороша. Вот, хотела. Ну, тут у меня еще не совсем порядок. Бурьяны у меня решили взять власть в свои руки. Ну, мы еще с ними поговорим. Вот про эту хотела пихту. Это из Закарпатья. Обычная пихта из леса. Мне привезли ее в подарок. 3 штучки. Осталось 2. Сейчас покажу вторую. 4 года. Размер полметра. У нее интересные, смотрите, раздвоенные, как лодочки. Такие новые приросты и веточки. Интересно тем, что сильно рано появляются молодые побеги. И вот примерзли. Но я ее уже, когда вторая волна была, я ее укрывала. Потому что она каждый год примерзала и не добавляет в росте. Вообще не добавляла. Поэтому я их укрывала, 2 елочки, 2 пихты эти, чтобы они мне высоту набрали. Вот эти отсохнут, обрежу. А вот, спасибо, такие 2 веточки, 3 даже, которые растут вверх. Я очень хочу, чтобы она у меня тут подрастала. Красивая, салатовая. А вот вторая. Так, ну мы не смотрим на траву, смотрим на вот эту пихту. Пион тут цвета какой-то пересадила, уже даже не помню сорт. Вот такая вторая. Это ниже, как-то более закрыто и не пострадала. У нее приросты молодые, не пострадали. Так, ну и показываю недеформисы, и все, будем закругляться. Я же вам вот что увидела. Пихта испанская. У нее только-только начинается
приросты. Я вам их еще покажу позже. А смотрите сейчас, как выглядит она. Пихта испанская, келерис. Довольно будет большая. Ну, тут она... я ей хотела опору поменять. Видите? Прямо сейчас доснимаю видео и поставлю выше опору. Сильно длинные ветви. Она быстро растет и может наклониться. Видите, бамбук короткий. Надо по всей высоте. Ну, хорошенькая. Покажу еще ее. Ель нидиформис. Очень красивые у нее приросты. Свисают уже. Я тоже очень рада и счастлива, что они не подмерзли, потому что в прошлом году такие куцые кустики были. Я и показать ничего красивого не могла. А в этом году прям пышная подушечка такая. Разрастется по объему, по размеру. Хороша. И вот именно ее я посадила, посмотрела. Она поменьше, конечно, была. 4-й сезон вот это у нее. И тогда решила, такие елочки мне в саду нужны. И купила и высадила вдоль вот этой клумбы такой. Еще несколько разных по размеру. Вот, кстати, про приросты. Алюми Голд. Видите, приросты есть. Все хорошо. Пройдите, посмотрите свои хвойные. Так, вот это чуть меньше экземпляр. Тоже хорошенький. Оставляйте ей по ширине много места. Ну, а в этих клумбах вот это самые маленькие мои. Ну, уже не маленькие, такие хорошенькие. Растут тут через 5 метров друг от друга. Но у меня идет, видите, Алюми Голд, нидиформис. Алюми Голд, нидиформис. Так, мы там террасу делаем небольшую летнюю, временную. И вот с этой стороны тоже эти нидиформисы. Тут они в шахматном порядке с гортензиями. Вот так выглядят сейчас гортензии. Это чуть поменьше. Луки на заднем плане. Я и забыла, где я их сажала. И с этой стороны. Сейчас вам покажу, пройду туда. Очень хорошо, эффектно смотрится. В ногах посажен горизонтальный можжевельник Джет Ривер, по-моему, если я не ошибаюсь. Пионы все на бутонах. Заморозки. 2 сорта только у меня засушили пионы. Свои соцветия. А остальные хорошо. Вот такой нидиформис. Хоть заморозки и были, но как-то они пролетели, понимаете, между молодыми приростами у нидиформисов. И с этой стороны. Вообще у меня этих елочек по участку много. Понравились они мне очень. Хорошенькие. Эти елочки прямо рекомендую. Нидиформис. Ну что, на этом я хочу с вами попрощаться. Итак, у нас такая хвойная прогулка получилась довольно длинная. Показала не все ели. Допустим, у ели Aurea spicata вообще нет еще приростов, только наметились не шишечки, а приросты такие, как точечки маленькие. Покажу позже, может быть, на прогулке недели через 2, через 3, как выглядят хвойные, в которых еще не появилось молодых приростов. Ну а сейчас на этом хочу с вами попрощаться. До новых встреч! Задавайте свои вопросы, спрашивайте. Скоро будем любоваться, так я вижу, цветением пионов. Кстати, я получила 2 пиона, которые в горшке прямо с бутонами. Посмотрим, соответствуют ли они сорту. Все, всего хорошего. У нас так холодно и ветрено. Но весна все равно.